Здравствуйте, с вами канал I Like Pet, и в этом ролике мы расскажем вам про породы собак, обожающих зиму. Представителей этих пород низкие температуры не пугают, а только радуют. Зимние месяцы для них настоящее счастье. Многие из них специально были выведены для жизни в холодном климате. Представляем вам топ-5 пород собак, обожающих зиму. Сибирские хаски – порода, которую испокон веков используют коренные народы севера в качестве ездовых собак. Эти животные способны не то что выживать, а процветать при экстремально низких температурах. Помогают им в этом плотная шерсть с густым подшерстком, миндалевидная форма глаз, уберегающая от попадания снега, и особое строение ушей. Белоснежная густая и длинная шерсть самоеда защищает его от холода. Представители породы обожают играть в снегу. Этим собакам не страшны низкие температуры. И история самоедов только доказывает это. На протяжении 3 тысячелетий самоедские собаки сопровождали северные племена самодийской группы. Аляскинский маламут – собака, выведенная для работы в упряжке одним из эскимосских племен. Густая шерсть и подшерсток позволяют представителям породы выдерживать самые низкие температуры. Летнюю жару эти собаки переносят плохо, зато зимой готовы часами валяться в снегу и просто бегать, наслаждаясь морозом. Изначально сенбернары выводились для поиска и спасения путешественников, заблудившихся в заснеженных швейцарских Альпах. Представители породы хорошо приспособлены к жизни в холодных районах. Сенбернары обожают снег. Не замерзнуть этим собакам помогает плотная шерсть. Ловкий и умный бернский зененхунд изначально был выведен для работы в горной местности, где нередки низкие температуры. Длинная шелковистая шерсть способна защитить эту собаку от самых сильных морозов. Бернские зененхунды обожают резвиться в снегу, особенно им нравится отыскивать в сугробах игрушку, которую им кинул хозяин. Если вы давно искали себе снежного питомца, которого не испугают даже самые суровые морозы, обратите внимание на одну из представленных пород. Эти собаки – настоящие любители зимы. Они никогда не променяют низкие температуры на летний зной. О других интересных фактах из мира животных вы можете узнать на нашем сайте. Подписывайтесь, читайте и смотрите нас. Мы также представлены в социальных сетях. С вами был ilike.pet. До новых видео!